тобой случилось? Пропустила сериал, простудилась, глаза мои тебя не видели. Мы тебе тебя в доме забыли родители. Возомнила ты себя принцессой. Говоришь, что мы с тобой из разного теста. Думаешь, ты не такая, что ты необычная. Кем ты вообще можешь думать, убийца истеричная? У тебя же вместо мозга, как у Винни-Пуха, опилки, стропилки, о да, это плохо. Раскатай губу, закатай обратно, уничтожь себя, сделай всем приятно. Хочешь повыше взлететь и на всех нагадить, ну гады сами